Нажимай. Итак, приглашается автор всероссийского журнала «Костер» Надежда Панкратьева. Под ваши аплодисменты. Тащи журнал из конверта. Это из Питера пришло. Смелее, дергай. Приглашается автор журнала из Череповца Александр Панкратьев. Под ваши бурные аплодисменты. Это первая публикация во всероссийском журнале. Ищем страничку с нашей рубрикой. Приглашается на награждение для получения авторского экземпляра Андрей Шелудков. Под ваши аплодисменты. Все уже устали хлопать, видимо. Так, ты уже нашла, но ты первая была. Так, давай.